У этого камина, который в этом доме применен, есть вот такая вот особенность. Это труба, вынесенная наружу, на улицу. Что это дает и что это не дает? Но труба, как вы знаете, все равно это тоже тот элемент, который при работе камина тоже нагревается, он тоже отдает тепло. Здесь же труба вынесена из дома, поэтому тепла она в дом не добавляет, но здесь нету проходки через кровлю, если вы посмотрите наверх. Но к такой трубе, если она у вас вынесена наружу, обязательно должен стоять внутренний вентилятор. Иначе просто будет растопить камин невозможно, потому что не будет давления воздуха, которое даст возможность огню разгореться. Когда вы делаете камин внутри, а трубу наружу, вот этот вентилятор, встроенный в трубу, обязательно нужно применять.